Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Привет, внучок. Ну что ты, внучок, нет? А вы ты сейчас мне говорите? Ну а кому? Да, ну, вряд ли ну, внучок. Ну, ну ты, ну, ну, а я. Вряд, а, а, я вряд, а я вряд ли тебе дедушка. А я вас дедушкой не называл. Ну, ты сказал, привет, дед. Раз ты я дед, Никой, значит. Ну, ты... я вообще. Я еще не успел ни слова сказать. Вы... Не успел, да? Значит, ты не ты мне прослышал. Что... Может быть, по старости. Нет, я. Ладно, не ну, откуда вы будешь? Откуда сказали? будешь? Ну, то есть, я просто промолчал. И все. Я, и... промолчал, то промолчал. Откуда будешь? Ой. я буду отсюда, а вы откуда. Отсюда, я понял. Тебе стыдно сказать, откуда ты, да? Бывает, что... Нет, мне не стыдно. Ты нет. Пошал... Ну, смотри, кому я это говорю? Нет, мне, мне просто интересно, к кому я это говорю. Вы же не признались, откуда вы. Я же говорю, я Карпатская область, районный центр Петункевич. Все, без проблем. Милито Все, вас приветствует. Да. Адыгея далеко? Адыгея далеко. А -а -а. Я в России еще не Ну, вот и знаешь, вот смотри, я когда смотрю на тебя, вот смотри, особенно на твои потолки. А где ты живешь? Да, да. У меня Я вижу, что ты живешь в России. Это так скрепно, по полной программе. Интеллигент. Когда ты Вы неправильно говорите. Это я всю жил, жил при Украине. Вот так вот. Вот это все довелось. А сейчас я это все восстановил. Вот так вы воспринимаете. же... Неправильно воспринимает. Да, Вы ну, мне, ну, вот, ну давай покажи, ну, что-то что Все. Это довела два года за это. Да. Это меня бедно... Да, красота прямо у него. Наши шановные ну, жители ТикТока и Ютуба. Прямо красота. Прямо есть чем гордиться. есть чем было первый ходить. Да. Я это все восстановлю, да. При России, при Украине я бы. В... Да. Скажи, что случилось в Курске? Ой, я не знаю. Вам лучше, вам ведь не. А вариант уже Курская народная демократическая республика будет референдум. У нас все закрыто, вы же знаете. Все закрыто. Да я знаю, но ты только не матерись, Вот ты пляшивый, я с тобой без мата. Я вас спрашиваю, вы хоть мне объясните, пожалуйста. Ну что вы, говорят, наши пошли уже в Курскую область захвачивать, особенного mm. Суджа. Суджа говорит, уже хочет делать референдум и присоединиться к Украине, как Донецкая и Луганская области. Mm. А, говорят, что-то mm. с Белгородом тоже, Белгород хочет. Воронич еще молчит, но уже есть, поговаривают люди. А вот и ты как бы... Ну, я вам верю. А, а, я а, вам вот, верю, вы, верю. вот вы как-то говорите, что вас скрывают. Душ показывали по телевидению. Я что, вам, что, я вам что, верю. Слушайте, у вас по телевидению... Да подожди, ты веришь. Я... Так подожди, ты веришь. Алло. А, а вы... не верить вам? Ваши по, по, центральному телевидению... Так нет. Нет. Да. Все таки вы глупый народ. Ты даже выслушать не хочешь. Да, глупый, вы же поясните, как жить правильно. Смотри, во-первых, не надо материться. Во-вторых, не обращаться к Богу, потому что вы его расстреляли. Ни разу не слышали от меня. Зачем а -а -а. Это вы такое говорите? Да, ни разу. Я вам покажи жену свою. Ты готов отдать жизнь за Путина? Ну, например, нет, лучше. Подождите. Что? Подождите. Мы вы... сейчас, вы зачем так кардинально ну, воспроизводите, ну, какие-то, ну, то есть, вы конкретно скажите, чего, чего там, ну, что, курс взяли, дальше что? На Москву? Да вот, что дальше? Кстати, идея хорошая. Мы, а вот смотри: как, как ты думаешь, если бы мы пошли. Не, носили... да, Нет, вы мне скажите, как вот психоаналитик, ну как, ну, скажите, что дальше, что делать? И все, распускаем Российскую Федерацию по 21 республика. Не, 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 ну, не, так, как? ну как распускаю. Ну а так, а, а зачем? <су -у> а, вот смотри. Да за... что, на Москву пойдете? Не знаю. Да, чего? Вот я, вот подождите, пожалуйста. Вот смотрите, я ни разу вас ни, ни на ты не назвал, ни обматюкал, ни разу ничего плохого не сказал. Вы мне поясните, пожалуйста, суть этой вылазки. К чему она ведет? Путин шоко говорил. Зону делать. А мы тоже зону сделаем. При чем здесь что Путин говорил? Вот как вы на свое мнение, как гражданский обыватель, как вы думаете, что это и к чему это приведет? Зачем это нужно? Это показывает еще раз, тебе в голову удалбливает Украина, украинский народ удалбливает, что вы никто и звать вас никак. У вас нечем и воевать. Вы даже возьми Олимпийские игры, которые ты пыжишься. Вас... Ну подожди, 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 подожди. Ну ты ж Хочеш слухати, чи ні? Навіть в Олімпійське є. Ви уже живете. слушать! Ви по суті На... говорити, ніби. Наву... Научишся На... слушать. Да. Ой, шановні, нема з кем говорити, нема з кем край боронити, от яке це тупе, яке воно тупорили, Розумієте, він хоча б вислухав, що жиє в Бардаку. Жеет у него в этом, боговит потолке сыплется, а он как что ремонт трабы и все.